Всем привет! Меня зовут Надя, добро пожаловать на мой канал и спасибо, что смотрите мои видео. И сегодня у меня будет обзор рукодельных товаров с интернет-магазина Banggood. Ссылки на все эти товары я оставлю внизу, вот здесь вот в инфобоксе. Да, и давайте начнем. Мне пришло 3 посылочки с этого сайта, и на удивление они дошли практически за 2 недели, хотя обычные товары из Китая до меня доходят не раньше, чем через месяц. И давайте посмотрим, что же внутри. Так, тут еще упаковка. И такой маленький пакетик. Это счетчик рядов. Сейчас я покажу его поближе. У меня вот никогда не было счетчик рядов. Я все считаю в уме да в уме. Но при вязании из трикотажной пряжи, мне кажется, такая вещь может пригодиться, особенно когда вы вяжете сумочки, рюкзачки или пуфики, например, платочной вязкой. Потому что платочную вязку считать очень сложно. И вот счетчик рядов может быть очень полезной вещичкой. Тут все очень просто. Тут силиконовый ремешочек. Его надо соединить в колечко. И затем это колечко одевается на тот палец, которым будет удобно его носить, пока вы вяжете. Вот у меня очень тонкие пальцы, поэтому я буду застегивать на максимум. Итак, с застежкой я разобралась. Например, вставляю на палец, да, и тут 2 кнопки. Одна прибавляет ряды, то есть просто при нажатии на клавишу вот эта цифра у вас увеличивается на 1. Ну и вторая, которая поменьше, она просто это сбрасывает. То есть как этим пользоваться? Связали ряд, нажали, ну и так далее. Ну и теперь испытаю, насколько это удобно при вязании. То есть у меня, например, есть небольшой образец. Вяжу я спицами. Как-то так. То есть, в принципе, моя рука этого устройства не замечает. Да? И если оно поможет мне не ошибиться, то это только плюс. Следующая посылочка пришла мне курьером на дом. Что для меня тоже немножко удивительно. Так, тут еще упаковка. И тут находится такой инструмент. Этот инструмент мне нужен для того, чтобы делать дырочки в кожаных деталях, да. То есть, если вы делаете кожаный клапан, обычно на них проделаны дырочки для того, чтобы пришить эту деталь, но вот для того, чтобы вставить замок, дырочек обычно нету. И чтобы аккуратно их сделать, ножницы для этого не очень подходят, потому что ножницы оставят как бы рваный разрез, да, который может дальше рваться. А вот этот инструмент делает круглые дырки. То есть это... Сейчас я его вытащу. Упаковка, кстати, не очень красивая, да, и она немножко помялась. Ну, как бы до упаковки нет никакого дела. Здесь 6 штырьков разного диаметра. Ну, вообще он применяется для того, чтобы в кожаном поясе сделать отверстие, да, если вам нужно уменьшить пояс. Ну вот я буду применять для того, чтобы проделывать отверстия в кожаных деталях для своих сумочек. Здесь есть стопор. То есть для того, чтобы он пришел в рабочее положение, его нужно отодвинуть. И теперь можно им уже работать. Либо задвинуть обратно, и он, соответственно, сохраняется в закрытом положении.
вот этот колесик, он просто двигается движением вперед, и тем самым вы меняете ту деталь, которая будет делать отверстие. То есть выбираете диаметр. Самый большой диаметр здесь 4,5, по-моему, миллиметра, а самый маленький около 2. Ну, я, скорее всего, буду использовать чаще всего 4,5 миллиметра, потому что для трикотажной пряжи нужно все-таки большое отверстие. Вот такая вот штучка. Также еще в этой закупке у меня были пуговицы. Должно быть 100 штук. Такие деревянные пуговицы квадратные с птичками. Сейчас я их открою. Если будет шуршать очень сильно на камеру, я сразу извиняюсь. Считать не буду, но выглядит довольно хорошо. Такие забавные птички. По 4 дырочки на пуговицы у них. Да, и, естественно, я тоже найду применение. Еще я заказывала ткань, но, по-моему, с тканью я немножко ошиблась, потому что я думала, что это будет что-то другое. Да, ткань здесь просто образцы. Не знаю, для чего она может пригодиться. Видимо, я что-то не так прочитала. Здесь просто образцы довольно веселых расцветок, но они очень маленькие кусочки, разве что для носового платка. Тканью я ошиблась, я перепутала миллиметры с сантиметрами, поэтому это просто какие-то носовые платочки, хотя расцветки очень даже симпатичные, но для чего это применить, я пока не знаю. Ну и последняя посылочка, которая осталась у меня. Тоже пришла мне курьером на дом. Вытаскиваю. Опять шуршащая бумажка. И тут внутри такая коробочка. Она хлопковая, серого цвета, с розовыми цветочками. Сейчас я ее открою. И смотрите, тут полный набор для рукоделия. У меня, конечно, полно своих коробочек, но иногда хочется какую-нибудь не свою коробочку. Здесь ножнички. И внутри очень много всяких катушечек, очень маленьких, с ниточками. Здесь даже есть наперсточек с иголками. Да, вот это наперсток и немножко булавок. А что вот это за пластиковая штучка внутри, я пока не знаю. Нитки разных цветов. Сантиметр. Такой самый обычный. Силикагель, чтобы все это не впитывало влагу. Нитки. Ну, тут я смогу хранить еще и свои нитки. И что мне особенно понравилось, она будет очень хорошо смотреться в закрытом виде где-нибудь у меня на полочке. Сейчас посмотрим, что тут за белая штучка. Ну, наверное, это просто какой-то маленький органайзер для иголочек. Да, точно, там внутри обычные швейные иголки. Такие вот. И вот так они туда убираются. То есть, в принципе, в таком органайзере можно взять иголки в дорогу. Ну и очень маленькие катушечки. Тоже вот такие вот они. Наверное, сантиметра 2 в длину. Ну, мы сейчас можем даже измерить. У меня же есть сантиметр. Ну, кстати, начинается он почему-то с единицы, но вот здесь они забыли подрезать. Да, примерно 2,5 сантиметра, но и диаметр чуть больше, сантиметра 1,5. Такие катушки. Вот сама коробочка. Сейчас я отсюда вытащу все нитки. Также сюда умещаются все нитки. Их, конечно, нужно аккуратно закрепить под резиночками, да.
Ну, скорее всего, они в процессе доставки просто выпали оттуда. Но думаю, что эти резиночки специально для этого и придуманы, для того, чтобы держать все эти нитки. Да, они сюда отлично подходят. Насчет качества ниток я ничего не могу сказать. Я пока этого не проверяла. Но то, что много цветов, это очень хорошо. Потому что каких-то цветов всегда не хватает. И держать дома большие катушки разноцветных ниток не очень удобно, потому что, понятно, белый, например, у вас тратится постоянно, и белый у вас уходит всегда, а вот цветной вы можете купить один раз и пользоваться им 10 лет. Поэтому маленькие цветные картушечки мне очень нравятся. Вот эти вот части, это все мягкие подушечки, то есть иголки можно втыкать прямо в них. По-моему, тоже очень удобная и отличная идея. Их, конечно, запаковали аккуратно в пакетик для транспортировки. Но сейчас я их оттуда вытащила. И можно их просто в эту подушечку аккуратно пристроить. Дальше все это сворачивается, стеночки вот так поднимаются, и просто сверху одевается крышка. Но сюда можно добавить еще чего-то, чего вам не хватает здесь. То есть можно еще пуговицы сюда сложить все, еще какие-то нитки добавить. И все это красиво смотрится у вас на полочке рядом с вашими собственными картинками. По-моему, очень миленькая коробочка. За коробочку большое спасибо. Ну и кому понравился мой обзор, спасибо за внимание. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и ждите новых мастер-классов.